проекта «Смена», который проводит Международный культурный фонд изоляции здесь, у нас в городе Мариуполе, мы сегодня пригласили к нам замечательного человека Веру Вы наверняка все слышали, вы знаете. Она привезла с собой книгу. Книгу о сильной женщине. Когда в тюрьме не можно описать его, то я мальвала ее полицию, она все разумела в тюрьме. Это история Айдала, что было после того, как я взял в король. Ну, зато это адвокаты мало не, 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 не отмучили от справы, такие... Это же план побега. Сейчас. Ну, але тут були такі зверюшки, гроїв я перед. Зберігся оригінал, мова оригіналу і армійський жаргон навіть із матюками. Так що читайте, читайте будь ласка, і думаю, 16. Плюс. Ніга, так сказати. А почитайте дорослим і дітям загуляйте вуха. очень много людей у нас служит в нашем подразделении, которые э, переживают очень о судьбе, надежды переживают вообще о будущем нашей страны. Несмотря на то, что э, не, не говорят об этом, э, все равно в душе, общаясь с подчиненными, видишь и знаешь о том, что для них это близко и дорого. Це Надіна книга, я тут як Надін голос. Я б дуже хотіла, щоб вона сама була тут, замість її книги. Але вже так сталося, що тут її слова, її правда, її очима те, що бачила, що відбувалося. І що відбувалося все довго до війни з нашою армії, в якій Надя варилась, вариться досить себе. Тому представляю Надяну правду.